Встреча. Ничего никому не объясняя, я распорядился остановить штабной теплоход недалеко от того места, где в прошлом году произошла встреча со стариками. Один на небольшом катере добрался до поселка. Капитану теплохода приказал идти по коммерческому маршруту дальше. Я надеялся с помощью местных жителей разыскать двух стариков, увидеть своими глазами звенящий кедр и обсудить наиболее дешевый способ его доставки на теплоходы. Привязав к камню катер, я хотел направиться к одному из ближайших домиков, но увидел стоящую на косогоре одинокую женщину и пошел к ней. Женщина была одета в старенькую телогрейку, длинную юбку и обута в глубокие резиновые калоши, в каких ходят многие жители северной глубинки осенью и весной. На голове платок, повязанный так, что полностью закрывал и лоб, и шею. Трудно было определить, сколько этой женщине лет. Я поздоровался с ней и рассказал о двух стариках, с которыми встречался здесь в прошлом году. «С тобой, Владимир, в прошлом году разговаривали мои дедушка и прадедушка», — ответила женщина. Я удивился. Голос ее был молодой, дикция очень четкая, говорила сразу на «ты», и еще имя назвала мое. Я не мог вспомнить имена стариков, и вообще, знакомились ли мы с ними? Подумал, наверное, знакомились, раз она называет меня по имени. Решив с ней тоже перейти на «ты», спросил: «А как тебя зовут?» «Анастасия», — ответила женщина и протянула в мою сторону руку ладонью вниз, словно для поцелуя. Этот жест деревенской женщины в телогрейке, в калошах, стоящей на пустынном берегу и старающейся вести себя словно светская дама, рассмешил меня. Я пожал ее руку. Целовать, конечно, не стал. Анастасия смущенно улыбнулась и предложила пойти с ней в тайгу, туда, где живет их семья. Только идти туда нужно по тайге 25 километров. Тебя это не смущает? Далековато, конечно. А кедр звенящий ты мне сможешь показать? Смогу. Ты все о нем знаешь. Расскажешь мне? Расскажу то, что знаю. Тогда пойдем. По дороге Анастасия рассказывала, что их семья, их род из поколения в поколение живет в кедровом лесу. По словам ее предков, на протяжении тысячелетий с людьми нашего цивилизованного общества непосредственный контакт вступают очень редко. Эти контакты происходят не в местах их постоянного проживания, а когда они приходят в селение под видом охотников или жителей как бы из другого населенного пункта. Сама Анастасия была в двух городах – Томске и Москве, всего по одному дню. Не ночевала даже, ей хотелось посмотреть, не ошибается ли она в своих представлениях об образе жизни людей из города. Продавая ягоды и сушеные грибы, она накопила деньги для поездки. Какая-то местная деревенская женщина дала ей свой паспорт. Идею деда и прадеда раздать целебный звенящий кедр многим людям Анастасия не одобряет. На вопрос «почему?» она отвечала, что его кусочки разойдутся как среди хороших,
так и среди плохое творящих людей. Скорее всего, кусочки будут захвачены в своем большинстве отрицательными индивидуумами. В итоге они могут принести больше вреда, чем пользы. Главное, по ее мнению, помогать хорошему и людям, через которых хорошее вершится, помогая всем. Дисбаланс добра и зла не изменит, он останется прежним или ухудшится. После встречи с сибирскими стариками я просмотрел научно-популярную литературу, ряд исторических и научных трудов, в которых говорилось о необыкновенных свойствах кедра. Теперь я старался вникнуть и понять то, что говорила Анастасия об образе жизни людей кедрача, и думал, на что это похоже. Я сравнивал их с семьей Лыковых, известной, думаю, многим по публикациям Пескова, семьей, также много лет живущей обособленно в тайге. О них писалось в газете «Комсомольская правда» под заголовком «Таежный тупик». Рассказывалось в телевизионных передачах. У меня сложилось впечатление о Лыковых как о людях, неплохо знающих природу, но темных в смысле знания, понимания нашей современной цивилизованной жизни. Здесь иная ситуация. Анастасия производила впечатление человека, прекрасно разбирающегося в нашей жизни и еще в чем-то мне не совсем понятном. Она легко, свободно рассуждала о нашей городской жизни, знала ее. Мы прошли, углубившись в лес, километров 5 и остановились для отдыха. Она сняла с себя телогрейку, платок, длинную юбку и положила их в дупло дерева, оставшись в коротком легком платьице. Я был поражен увиденным. Если бы верил в чудеса, то отнес бы происшедшее к разряду перевоплощения. Передо мной предстала очень молодая женщина с длинными золотистыми волосами и великолепнейшей фигурой. Ее красота была необычна. Трудно было представить, кто из красавиц, побеждавших на самых престижных конкурсах красоты, мог бы соперничать с ней по внешнему виду и, как потом выяснилось, по интеллекту. Все в этой таежнице было влекущим и завораживающим. «Ты, наверное, устал?» – спросила Анастасия. «Хочешь отдохнуть?» Мы присели прямо на траву, и я смог ближе рассмотреть ее лицо. Никакой косметики, правильные черты, холеная кожа, совсем не похожая на обветренные лица жителей сибирской глубинки. Большие, добрые, серо-голубые глаза и слегка улыбающиеся губы. Она была одета в легкое короткое платьице, чем-то похожее на ночную рубашку, но складывалось впечатление, что телу ее не было холодно, несмотря на всего 12-15 градусов тепла. Я решил перекусить, достал из сумки бутерброды, плоскую бутылку с хорошим коньяком, предложил выпить Анастасии, но на коньяк пить отказалась, и есть со мной тоже почему-то не стала. Пока я закусывал, Анастасия лежала на траве, блаженно закрыв глаза, и как бы предоставляла ласкать себя лучам солнца. Они отражались золотистым светом в ее
повернутых кверху ладонях. Она была прекрасна и полуобнажена. Я смотрел на нее и думал, ну зачем женщины во все времена до предела оголяют то свои ноги, то грудь, то все сразу с помощью мини-декольте, разве не для того, чтобы взывать к окружающим мужчинам: «Смотри, как я прелестна, как открыто и доступно». И что тогда остается делать мужчине? Противостоять своей плотской страсти, тем самым унижая женщину своим невниманием, или оказывать ей знаки внимания и нарушать закон, данный Богом? Когда закончил закусывать, спросил: «Анастасия, а ты не боишься одна ходить по тайге?» «Мне тут бояться нечего», — ответила Анастасия. «Интересно, а как бы ты защищалась, встретившись с 2-3 мужиками, геологами или охотниками?» Она не ответила, лишь улыбнулась. Я подумал, каким образом эта молодая красавица, такая необыкновенная, соблазнительная, может никого и ничего не бояться. За то, что произошло в дальнейшем, мне неловко до сих пор. Я обнял ее за плечи и привлек к себе. Она не сильно сопротивлялась, хотя в ее упругом теле чувствовалась немалая сила. Однако ничего с ней сделать я не смог. Последнее, что я помню перед тем, как потерял сознание, ею произнесенные слова: «Не надо, успокойся». Еще перед этим помню, как вдруг охватил меня невероятной силой страх. Страх непонятно чего, как бывает в детстве, когда находишься дома совсем один и чего ты боишься. Когда я очнулся, она стояла передо мной на коленях. Одна ее рука лежала у меня на груди, второй махала кому-то вверху и по сторонам. Она улыбалась, но не мне, а казалось кому-то, кто невидимо окружал нас или находился над нами. Анастасия словно показывала своим жестом своему невидимому другу, что ничего плохого с ней не происходит. Потом она спокойно и ласково посмотрела мне в глаза. «Успокойся, Владимир, все уже прошло». «Ну что это было?» – спросил я. «Невосприятие гармонии твоего отношения ко мне, возникшего в тебе желания. Ты сам потом сможешь во всем разобраться. Причем тут какая-то гармония? Это же ты, только ты сама и стала сопротивляться». И я тоже не восприняла, мне было неприятно. Я сел, пододвинул к себе сумку. Ну надо же, не восприняла она, неприятно ей. Да вы, женщины, только и делаете все, чтобы соблазнить. Ноги свои оголяете, грудь выставляете, на шпильках ходите. Неудобно ходить на шпильках, а вы ходите и виляете и всякими своими прелестями. А как чуть что, ах, мне это не нужно, я не такая. А для чего тогда виляете, лицемерки? Я предприниматель, разных вас повидал. Все вы одного хотите, только ломаетесь по-разному. Ты вот для чего сняла верхнюю одежду? Не жарко ведь. Потом еще разлеглась тут, замолчала, да еще улыбалась так. В одежде мне неудобно, Владимир. Я ее
Надеваю, когда из леса выхожу к людям, чтоб как все выглядеть. Под солнышко легла отдохнуть и не мешать, пока ты ел. Не мешать хотела, да помешала. Ты прости меня, пожалуйста, Владимир. Конечно, прав ты в том, что каждой женщине хочется, чтобы на нее обращали внимание мужчины, но не только на ноги и грудь. Хочется, чтобы не прошел мимо тот единственный, который сможет увидеть большее. Но здесь-то никто мимо не проходил. И что это такое большее нужно видеть, если на первом плане ноги торчат? Какие-то вы, женщины, нелогичные. Да, к сожалению, иногда так и получается в жизни. Может быть, мы пойдем дальше, Владимир? Ты уже закончил кушать, отдохнул? У меня мелькнула мысль, стоит ли идти дальше с такой философичной и дикой, но я сказал: «Ладно, пойдем».